На засіданні виконавчого комітету від 17 червня члени виконкому мали затвердити ряд проєктів рішень, серед яких значились розміри ставок податку на транспорт та на нерухоме майно. Нагадаємо, згідно процедурі, процентні ставки визначили народні обранці на засіданнях постійних депутатських комісій. Їх рішення передували тривалі та палкі дебати. Знаєш, в Україні депутати але я хотів би ще раз підіспалкомом поставити питання, Почому чоловік. живущий в жилом доме, должен платить ставку податка на дорогу майно 0,5, а человек, осуществляющий, скажем так, ведущий бизнес в отеле 0,1 квадратного. Я считаю, что это не совсем корректно по отношению к жителям. Ну, там было, Андрей Николаевич, когда принимались, мы же увеличили э квадратуру необлагаемой, по-моему, в квартире до 70 квадратов. 75. Да, 75, 70. а в доме до 150. 150. Вот. То есть на сегодняшний момент жители Славянска, имеющие квартиры свыше 75 квадратов, да, ну очень мало единицы. А если гостиница большая, то там будут тысячи квадратов, и сумма выплывет ну, то есть нерентабельность вообще бизнеса будет. Тут это было связано с тем, чтобы поддержать ну, еще ну, работу бизнеса, предприятия. Мы можем долго спорить. Я понимаю, что он находится в тяжелых условиях. Вот. Мы уже с вами поднимали вопрос о нерентабельности бизнеса с так называемых временных сооружений. Когда у нас в магазине площадью 120 квадратов ходит в казну государства 1200 гривен в год и считает свой бизнес нерентабельным. Во-первых, на землю 2 2,4 раза коэффициент Многие предприниматели уже не сутут, начали отказываться от земли, мы знаем, какие случаи. И здесь вот я помню эту дискуссию, которая проводилась, вполне обоснованно предложили такие ставки. А то, что касается развития бизнеса, понимаете, мы с вами, ну не мы, все как служащие живут за счет налогов. И мы должны бизнес в развивать. Брать как можно денег в городской бюджет, но с другой стороны, очень сложная ситуация у предпринимателей города и были сделаны минимальные процентные ставки для того, чтобы ну, помочь сейчас бизнесу выкарабкаться. Поэтому э, процесс обсуждения был длительным, комиссии проголосовали. Вот, на сегодняшний момент есть предложение поддержать клопотание. Кто за, прошу голосовать. Натомість релігійні конфесії зовсім звільнили від податку на нерухоме майно, як того вимагають внесення зміни в податковому кодексі країни. Всі зміненням податкового кодексу стаття 266 передбачає шіста від уплати налога на нерухоме майно це ну, організації. Нам необхідно на 15 років. п'ятнадцятому релігіозне. Завісіма конфесії і като офіціально зареєструвані законно порядки на ті на дітей на, на, на завершуванні стадії нарешті опинилась пропозиція від виконуюча обов'язки міського голови щодо надання пільг по сплаті житлово-комунальних послуг родинам мобілізованих військовослужбовців Слов'янська. Відповідний проєкт рішення наряду з іншими підготувало управління соціального захисту населення. Возміщення 50% стоїмості по комунальним платежам. мобилизованным военнослужащим, которые призваны ранее за счет местного бюджета. Если мы принимаем его в таком виде, час мобилизации, то он четко будет касаться только лиц, которые призваны по мобилизации. Есть еще как минимум две категории лиц, которые попадают в нас на прохождение воинской службы. Это по контракту и призванные по призыву. Ну, своим долгом и как бы обоиском вижу, я провожаю наших мобилизованных, приезжаю в военкомат, когда их призывают, разговариваю с семьями, с женами, с э, детьми, провожаю. Я уже и говорю, что город со своей стороны поддерживает мобилизованных, которые сейчас идут в вооруженные силы Украины, выполнять свой долг мужчины и защитника. Вот. Поэтому я считаю, что этот надо проект поддержать, принять, а в дальнейшем вернуться к потому что призыв на самом деле, ну если как бы мы восстановим те объемы призыва, которые были раньше, вот, то мы каждый год будем у нас молодые люди будут уходить служить, это будет ну, достаточно большое количество, вот, и тут ну, вопросы будут возникать. Тут не в призыве, вопрос о том, находится человек при прохождении воинской службы в зоне АТО, І він не знаходиться там. От в чому главний вопрос. Більші должны предоставляться именно этим людям, членам их семей. У підсумку після дебатів озвучений проект рішення одностайно затвердили. У свою чергу спірне питання на розгляд членів виконкому представив відділ екології та охорони природних ресурсів. Мова йде про знесення аварійно-небезпечних дерев в районі Слов'янської школи мистецтв. К нам звернення від директора Слов'янської школи іскусства чотирьох дерев. Я. Комиссии по вопросам определения состояния зеленых насаждений и их восстановительной стоимости в 2015 год проведено обследование. В заключительных выводах установлено, что три дерева породы клен действительно в неудовлетворительном состоянии и подлежат сносу. А четвертое дерево породы вяз имеет хорошую качественную характеристику, геологические ресурсы дерева не исчерпаны. Так как в лесной местности возрастной предел вяза до 300 лет в городе приблизительно 100, а возраст данного вяза составляет 30-40 лет. Вяз имеет ценную древесину, на дереве нет механических повреждений, дупил, корневая система мощно развита. Инспектором Государственной экологической инспекции было подтверждено хорошее качественное состояние вяза. В связи с вышеизложенным комиссия не поддерживает снос данного дерева. Директор школы искусств настаивает на сносе и мотивирует это тем, что корневая система дерева разрушает фундамент здания, хотя со времен основания школы данный вопрос не был поднят ни разу. У підсумку ціни дерева в яз було вирішено зберегти, а три інших аварійна небезпечних дерева снести, як того вимагає процедура.